Какой препарат является самым эффективным в лечении кашля? На самом деле такого препарата не существует. Кашель– это защитная реакция организма в ответ на раздражение дыхательных путей. Кашлем сопровождаются сотни различных заболеваний, и лечение у всех разное. Иногда кашель– это норма, поэтому необходимо выяснять причины кашля. Нельзя просто на любой кашель принимать противокашлевые препараты или препараты, стимулирующие выведение мокроты.